Мир всем, милость, благословение Творца Аллаха. Интересное наблюдение обнаружил я в себе, но оно как бы и так просматривалось. Но сейчас это уже явно, я хочу вот его зафиксировать на видео. Вот, может быть, чтобы польза была, чтобы не забылось. 2 недели, может быть, плюс-минус там еще там несколько дней я не читал перевод Корана. До этого я постоянно, ежедневно старался читать или писать, сравнивать, заучивать. А тут 2 недели, может быть, чуть больше. Ну и занимался немножко этим приобретением разных вещей, снаряжения для, вдруг эвакуируют на момент эвакуации. И постепенно у меня как-то какое-то неприятное, я становился таким, каким был раньше. Какая-то злоба, неприязнь к людям, желание что-то сказать, возмущение появляться стали. Хотя я ежедневно читал Коран на арабском. Потому что я учусь на 3-м курсе, и арабский надо как бы там на уроке быть готовым к чтению арабского. Изучаем таджвид. И все же у меня накопилось это какая-то вчера я даже сказал своим братьям, говорю, желание такое стебануться над кем-то, прикольнуться, съерничать как-то, съязвить, шуточку там кому-то охота кинуть. Короче, и я сказал, говорю, такое ощущение, говорю, как будто шайтан вселился в меня, вот это желание толкает меня сделать что-то такое, хихи-ха-ха, прикольнуться. Так, и сегодня, это было вчера, сегодня тоже я поехал в мечеть на Зухр, намаз, и прям не могу, неприязнь к некоторым людям с нуля вообще. Неприязнь какая-то, неприязнь, недовольство. Ладно, перед Зухр намазом я открыл, стал читать перевод Корана Порохову. Стал читать. 1 аят, 2, 3, 5, 7 аят. Потом стал сравнивать перевод Кулиева. Там было написано: огонь благословен, и все, что вокруг огня, благословенно. А у Пороховой не было написано, что огонь благословен. Я посмотрел у Кулиева, там написано: огонь благословен, и все, что вокруг огня, благословенно. У Аль-Мустахаба тоже написано: огонь благословен, и все, что вокруг огня, благословенно. И сам Муса благословен, который подошел к огню, и все животные, там, ангелы. Короче, И я поймал успокоение. Оно вернулось ко мне, то состояние покоя. То состояние вернулось. А это хихи-ха-ха, оно исчезло. В раз. Как в раз. Я говорю, несколько аятов прочитал, и я обрел то, что нарабатывал 9 лет. Я опять это обрел. Такой вывод я сделал. Как бы попрактиковал я на себе. Эксперимент такой у меня получился. Что если не читаешь перевод Корана, то, брат, горе тебе, брат и сестра, да. Я на себе это ощутил. Читайте
перевод Корана. Читайте. Мир всем, милость, благословение Творца, Создателя Аллаха.